военная выставка. Разгоняется.遥控的就是。往后坐力应该不行。Не пугайся, Ваня не бойся. Нет, там надо почему-то спуститься. Я думала, за комнату. Помнишь, как вы Анатолию такой пришло? Он так жалобно смотрит. Это вся работа, разве не а вот так довольно. Шампанское когда надо. Гордость. Да, я думаю. Что да? Это интересно. Такие места не Мишу. Шутка.